Все, я продолжаю нашу видеозапись. Это следующая серия. Как же поджечь наш адский камень. Вроде бы все делается вот так вот. Сейчас нам понадобится рычаг. Блин, где рычаг-то? Фу ты. Давайте лучше сделаем так. Можно его скрафтить без верстака. Блин, да что ж такое? Почему не работает? На сервере вроде бы все робит. Почему в игре это не робит? Может быть, нужно вот так? Блин. Кто так сделал-то? Блин, а. Кстати, тут этот поспел уже. Зерно поспело. Так, сейчас. Я, короче, если сейчас не получится, то это вообще будет блок. Ничего. Никак не получилось. Почему? Блин, ну это вообще. Фу, я испугался, что я думал, что это крипер идет. Оказалось, что нет. Ладно, короче, с этим... С красной пылью это была все фигня. Я думал, что все подождет, все будет робить, но оказалось все наоборот. Новых нету. Скорее всего, у нас режим легкий. Работает, скорее всего, это только на серверах. И то не на всех. Но на нашем робит. Так, ложимся спать. Нам нужно будет еще покушать. Но на нашем сервере вообще камины установлены таким образом. А если мы сделаем кнопочку, кнопка делается при помощи булыжника или камня, при помощи камня. Блин. И вот нету. Куда же я его засунул? Его вообще нет, оказалось, что его... Так, сейчас, 5 секунд. Нам понадобится 4 булыжника, превратить в камень. Затем мы сделаем кнопку. На серверах при помощи кнопки или рычага можно поджигать этот камень. Но сейчас мы это и проверим. Осталось еще 2 камня обработать, да и все. Точнее, 2 булыжника. Ну вот и все. Готово практически. Секундочка. Вот, готово. Так, сейчас мы его крафтим таким образом. Ой, я ошибся. Даже тут один камень хватает на кнопку. Ну ладно. Ничего страшного. Но это вообще фейк. Ладно уж. Короче, мы обломились. Я обломился по полной. Дело в том, что вообще это фигня какая-то в одиночке. Ну, на серверах это все работает. Короче, вот наш огонек. Горит. Я чувствую, сейчас дерево загорится. На всякий случай я его срублю. Ой, блин, я забыл, что я играю в одиночке. Обычно я же на сервере все время с ГМ играю. Ну, типа туда наверх дымоход пошел. Блин, я надо потушить его, ничего страшного. Идет дымоход, и там дым идет, все такое. Так, нам понадобится стеклышко. Давайте лучше тут тоже дерево срубим. Будет, я думаю, что красивее. Так, поставим сюда окна. Тут можно вообще ничего не менять. Так, поджигаем. Ну, конечно, камин у меня не профессиональный такой же и красивый. Но все-таки вот хотя бы
для небольшой красоты можно что-то сделать для своего маленького домика. Также нам понадобится, нужно будет вот здесь вот камни положить, чтобы хотя бы как-нибудь покрасивее было, выглядело покрасивее. Так, ставлю сюда. Ага, так, все, окей. Тут тоже поджигаем. Все, готово. Наш камин работает, и он будет гореть практически бесконечно, если вы его сами не потушите рукой или там кто-нибудь другой не нарушит. Блин. Сейчас. Я тут его потолще сделал. Че я это делаю? Можно было вообще снизу взять и сломать. Сейчас, 5 секунд, то беру все. Ага. Выглядит как труба какая-то. Так, давайте поставим его вот так вот. Хотя бы покрасивее стало. Вот сюда можно будет поставить потом картинки. А может сделать вот так вот. Да, стало намного лучше, я так думаю. И сюда сундук поставим, да дизайн будет покрепче, получше. Так, давай сундучок сделаем. О, готово. Я думал, что тут еще не хватает стекла. Так, сейчас 5 секунд. Пускай тут плавится. А нужно будет сделать... Да, нужно будет сделать кирку. Давайте уж 2 кирки сделаем. Раз так у нас пошло дело. Так, я хотел сделать сюда окно. Думаю, что будет намного лучше с окнами. Как раз еще 2 окна, да и все, будет красивее. Да, вот сейчас я думаю, что дизайн стал намного красивее. Да и дым как-то это вверх уходит. Во, все топится и очень красиво выглядит. Так, можно еще сделать покруче. Только нам понадобится еще стекло. Ну, конечно, вот вы сами строите, у вас еще появится какой-нибудь там новые мысли. Вы будете там сами уже как бы улучшать свои постройки. Ну, то же самое, что и у меня. Еще красивее можете сделать. Сами смотрите, короче, это как бы ваше дело. Так. Как вы видите, дым доходит до большого расстояния. И поэтому я сделаю таким образом. Поставлю вот сюда блок. И подожгу его. Также это... Ой, нечаянно сломал. Также это тоже сломаю и поставлю окна. Пускай тут будет камень. Так, сейчас. Сюда 2 окна. И сюда 2 окна нужно будет поставить. Фак. Нет, неправильно. Блин. Сейчас надо будет 2 раза залазить. Я испугался, думал, что там горит. Но если сделать примерно так, сейчас мы посмотрим. Да, все норм. Так, сейчас 5 секунд. Ну, конечно, тут дым слегка скапливается, но... Блин, я хотел сделать как можно лучше. Просто вот мы идем, и стекло... Видно, как дым поднимается.
Ладно, ничего страшного, если че, это уберем все. Это недолгое дело. Песок, пескать нету и стекла тоже нету. Так, сейчас что нам еще осталось сделать-то? Поставить только стекло, да и все. Ну вот наш камин работает, топится. А, нам еще нужно покушать. Не забываем. Так, факел. Можно еще факела сюда поставить. С какой именно стороны? Давайте еще вот здесь раскопаем. Также сделаем по бокам окна. Раз начали, давайте доделаем. Сделаем красиво. Факела так-то можно и не ставить, сами смотрите. Просто чтобы издалека было видно, чтобы вы не потеряли свой дом, как небольшой маятник. Маяк точнее. Так. Ну, вроде видео уже на этом заканчивается. Камин у нас доделан наполовину. Подписывайтесь на мой канал. С вами был Лидар 10. Спасибо за просмотр. Пока.